Он шут. Он скоморох. Он клоун. Он безобиден, ведь он живет шутя. Его задача – рассмешить народ. И не задача быть серьезным. Вся жизнь на сцене. Жизнь под маской, скрывая очертания лица. Для многих он останется загадкой. Для многих, но не для меня. Я с ним знаком давно. Наверное, с детства. Я помню то, каким он был. Как радость стал дарить он людям, но сколько перед этим пережил. Никто не верит в слезы клоуна. Всем кажется, что это номер. Коль вызвался на сцену, так шути. Я помню славный миг из детства. Стоит ребенок лет 6. Читает стих он в зеркало на нервах. Слеза.